ледовый каток ровненько все с первого раза очень хорошо получилось техника универсальная так что она можем готовить любые почвы под, ну, под любые культуры Мы его приобрели для, он вообще универсальный, нам очень понравилась техника, она заменяет много той работы, которую мы раньше делали. После пшеницы обработка, после рапса, вот сейчас мы работаем тоже очень хорошо, великолепно, все, все получается очень хорошо. До 16 сантиметров углубляется хорошо, даже в нынешнюю погоду сухую, идем с хорошей скоростью там до 15 километров в час. Выкорчивали одно поле орехов, были достаточно глубокие ямы и высокая трава заросла в это время. И вот данным агрегатом, крона с 6-метровым, мы прошлись, и с первого раза практически у нас получилось как ледовый каток, ровненько, все с первого раза очень хорошо получилось. Давно пользуемся услугами компании Велисагра, Мы покупали сейлку «Ника», Потом культиватор очень тоже нам понравилась техники поэтому как бы мы следим за этой компанией смотрим за всеми новинками поэтому приобрели после того как мы увидели как это все работает и вживую мы убедились что вот действительно работает около пяти лет как пользуемся сеялкой, за все время у нас был очень маленький ремонт один раз поменяли подшипник ступицы и все за все это время больше у нас ремонтов не было культиватор но ну, вообще он еще у нас не ремонтировался он уже три года все в порядке нам очень все подходит все нравится Мы готовим под, ну, под разные, вот сейчас мы готовимся под э, пшеницу, после пшеницы готовимся под рапс, под горох э, зимующий. Ну, есть, ну, техника универсальная, так что мы можем готовить любые почвы под, ну, под любые культуры.